Президент Путин прямо сейчас в эти минуты принимает спецпосланника президента США Уиткофа. Решение о возможных санкциях против Москвы Трамп собирается принять после сегодняшней встречи в Москве. Воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована и президент Путин. Но вы же этого не хотите. МИ-6 и ЦРУ разработали программу «Стратегия деколонизации России». Мы еще дадим вот этому Западу, этой цивилизации Антихриста вместе... Наш общий бой. Ну... Нет, в это время кончилось, они не имеют права лететь дальше. Да вы что, издеваетесь? И компания не готова нести ответственность ни за кого. Кто готов? Я Потому не кто знаю, вот мы с вами разговариваем, две девочки, которые вообще не должны с вами разговаривать. Привет, друзья, меня зовут Олена Курбанова, и я надзвичайно рада вас в эфире YouTube канала Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут як і завжди, ми вам розкажемо про страждання і випробування наших ворогів, про те, наскільки для них все погано на російсько-українському фронті, і звісно, що вони вкидають проти нас. А ви не забувайте нам допомагати протидіяти ворожій дезінформації, підтримувати наші ефіри. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і коментуйте, почути побачене. Тим паче, що сьогодні, як і завжди, ми для вас назбирали справжні перли. Президент Путін прямо сейчас в эти минуту принимает спецпосланника президента США Уиткова. Информацию подтвердили в Кремле. Уитков прилетел в Москву рано утром. В Окнуково его встретил глава фонда прямых инвестиций Дмитриев. На этих кадрах уже 10 утра по Москве. Уитков прогуливается по парку Заряди. В 11 утра он вернулся в машину и кортеж заехал на территорию Кремля повторяю еще раз, прямо сейчас началась эта встреча. Песков сегодня утром сообщил, что для нормализации отношений Россия и США нужно время, так как при Байдене отношения беспрецедентно ухудшились. Сам Трамп заявил, что украинская война – это проблема Байдена, и прямо сейчас он, Трамп, хочет вытащить Вашингтон из конфликта. Решение о возможных санкциях против Москвы Трамп собирается принять после сегодняшней встречи в Москве. Вероятно, именно этому будет посвящено заявление президента США из овального кабинета. Речь запланирована на 23.30 по московскому времени. Как бы подогревая общий ажиотаж, Госдеп в преддверии поездки Уиткафа объявила о новом пакете военной помощи Киеву, но оружия в этом пакете нет. Только ремонт ранее поставленной техники и транспортные услуги. Кельский институт уже посчитал, что Европа обошла США в вопросе вооружений Зеленского штата. С 22 -го года поставили Киеву оружие на 65 миллиардов, Европа на 83. Агентство Bloomberg публикует вброс со ссылкой на некий источник в Москве. Якобы Россия может согласиться на ограниченное перемирие в воздухе. Взаимный отказ от обстрелов станет жестом деэскалации и своего рода уступкой для Трампа, чтобы он не вводил новые санкции. При этом на полное прекращение огня Путин, конечно, не согласится. Нью-Йорк Таймс выходит с собственной версией. Трамп не введет никакие санкции в пятницу и отправил Уиткофа, чтобы красиво завершить историю с ультиматумом, который не испугал Москву. Знаєте, я певно, в принципі, попрошу більше нам не показувати Лукашенка. Ну, я, я розумію, та попатєшне, смішно, весело, і нікчому не дивитися на старого самопроголошеного діда. Але річ в тім, що я чудово пам'ятаю слова, які він говорив на початку повномасштабної війни. Саме він був одним із тих самих, хто нарядує з Маргарітою Сіманяни, не тільки пророкували нам навіть не на місяці, а дні нашого супротиву. Ну, тому що ми маленькі, ми нікчемні. Повірте, Лукашенко завжди все приміряє до себе і будь-яку пляшку до власної жопи. Тож, власне, він був переконаний, що ми довго під натиском російської, блять, армії не витримаємо. А сталося так, як сталося. І він наряду із іншою російською пропагандою, всіма тими, хто, як і він, облизує Путіна, знову виходить і каже, що ой-ой-ой. Конечно ж, Росія заинтересована в переговорах. Нужно срочно говорить, срочно договариваться. Помилка українців була в тому, що вони вимагають неможливого really? чого саме своїх територій. Ну, я розумію, що сьогодні, наприклад, вимагати незалежності і суверенітету Білорусі це вже точно неможливо. Але чого саме Україна хотіла свого? Звичайно, весь світ Путіна, Лукашенка, всіх, навіть самих себе, ми здивували. І з 22 року, і не тільки. Тож, в мене є припущення, що навіть Лукашенко на своєму віку, і що звісно до цього його не за ще побачить, що це, що він називав неможливим, стало очевидним. очевидне. Про по поводу переговорів, його позиція в випадку абсолютно поддержав. Очень правильно президент говорит о том, что война войной, но переговоры ведутся всегда. Американцы воевали во Вьетнаме за 3-9 земель и с первого дня войны вели переговоры. А украинцев ошибка, я за, этом, за этим наблюдаю, в том, что они требуют невозможного. То, что они говорят и то, что предлагает Россия, только что президент озвучил, это за столом переговоров решается там могут быть компромиссы, отступления, повороты, развороты. А вот так в лоб, это, знаете, правильно вы сказали, это на публику. Это к тому, что мы говорим много, а делать ничего не хотим. Поэтому я вот публично говорил заявление и нашего общего друга, за которого мы так переживали, Дональда Трампа. Я помню, наши переживания, чтобы он победил и так далее. Там 50, 60, 10 дней. Это тоже так политика не делается. Если он мира хочет, то он должен подключаться акку аккуратно, основательно. Это военное столкновение. И указать там не получится, тем более ядерной державе. Слушайте, ну это просто смех вызывает. Вы знаете, недавно встречался, я Владимир Владимирович говорил с американцем. Я ему им открыто это сказал, это ему близкие, друзья. Вы говорю, президент, скажите, что ну, аккуратно это все делать. И можно договориться. Все время опять воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована, и президент Путин. Но вы же этого не хотите. Скажите Зеленскому, пускай на это идет, чтобы не было э, вот этих летающих аппаратов и на голову людям не падали. Уже последний, вы знаете, случай, когда уже в Беларуси 59 килограмм взрывчатки, начиненные шариками и прочее, ну хорошо не взорвалась, ударил по десятиэтажному э, дому, где жили обычные, простые люди. Поэтому это опасная вот эта эскалация. Нам надо прекращать это и делать надо это аккуратно. И вот то, что э, россияне договариваются в Стамбуле с украинцами, Владимир Владимирович знает. Он звонил мне, помните, благодарил. Продолжение в Беларуси. Мы все делаем обмены эти на границе. Украинцы открыли границу участных, что не делали. Железнодорожное сообщение там восстановили. То есть подвижки есть. Ну і якось давно в нас не було ніякої історії про те, що ми з вами антихристи. Давно не виходив Рамзан Діндон Кадиров. Зрештою, йому пророкують, що він без п'яти хвилин як двохсотий. А він свого часу запустив оцей флешмоб із десатанізації українців. Тож його знамени тепер підхоплюють інші. Ну, наприклад, Дугін, головний ідеолог. Я навіть не знаю. Просто головний ідеолог всіх найбільш тупих бздурів, які використовуються в Росії. Тож Дугін стверджує, що українці не святкують у Києві хрещення Росії, бо ми всі під владою дияволу. По-перше, хочеться спитати, як саме ми мали би святкувати так, щоб це побачили аж у Москві. Зрештою, про Владу диявола про те, що ми відступники. Ми чули вже так багато разів, і кожен раз хочеться запитати: слухайте, а як хрещення Русі, ну, наприклад, святкували в тій же Білорусі? Прости господи, чи це ми будемо обговорювати? Можливо, якісь католицькі свята, бо свята будуть цікавити москалів? Зрештою, скільки можна безкінечно дивитися в рот і в дупу українцям? Ну перестаньте, ну хватить. Я розумію, важко я розумію, ви ніяк не можете змиритися із тим, що наші шляхи розійшлися, і ми ніколи більше не будемо разом. Але, зрештою, як говорить звичайна банальна буденна істина, насильно міл не будеш. Тому те, що відбувається зараз... И почему не празднуют в Киеве крещение Руси? Ну, потому что они под властью дьявола. Раньше это было просто другое направление христианства. Нельзя сказать, мы, конечно, подозревали православные, что не все так просто с, с католиками, но так а формально их обвинить в этом было нельзя. Все-таки это были христиане, они верили по-другому, по-другому служили, другие у них были учения, по-другому многие вещи толковали, но они были христианами. И, и даже вот перед ними, перед этим лицом, перед лицом этого другого христианства, наши э, украинские православные братья и сестры веками отстаивали нашу собственную идентичность, нашу культуру, сохраняя верность как раз вот этому решению э, святого князя Владимира. А! В последнее время, вот совсем недавно, они сдались, они пошли на убой, они э, фактически отказались от этой клятвы, давали в Днепровской купели, отречения от сатаны. Во время крещения человек произносит трижды «Отрекаюсь от сатаны». И вот сейчас это, они отвергли эту клятву и присягнули сатане, и от, от, отвернулись от Бога, значит, от самих себя, от своей истории. Это огромная трагедия украинского народа. Я считаю, что это тоже вот часть этой Великой войны, в которой мы все участвуем, мне что-то подсказывает, что это не навсегда. Человек может ошибаться, человек может совершать грехи преступления, и преступления, в жизни так бывает, но всегда есть покаяние. И я вот верю, что украинский народ вернется к своей Днепровской купели, станет на сторону пресвятого православия. И вместе с нами, вместе с, с, с русскими, вместе с великоросами, мы, мы все русские, мы еще дадим вот этому западу этой цивилизации антихриста вместе наш общий бой ну... и вы не поверите, але в России россияне Точніше, депутати, точніше, покидьки і злочинці, але підозрюють, що західні спецслужби навмисно в Росії розпалюють русофобію. Я раніше русофобію, ну саме поняття цей термін чула хіба що в контексті того, що українці русофоби, світ русофобний всі проти Росії. Але що виявляється, ця хвороба, яка поїдає Росію із середини, це щось нове. Виступає собі такий Андрій Луговий. Це якраз справді покидьок, який свого часу за кордоном Росіян Труїв займався отруєнням і не тільки І якраз каже, що західні спецслужби займаються тим, що накачують пропагандою тих, хто приїхав до Росії на заробітки. Я тільки дико перепрошую. А хіба це не навпаки? Хіба це не в Росії історія щодо мігрантів, які приїхали працювати та заробляти до Російської Федерації? Хіба це не там кричать Лаві, таджика і бей його»? Але найголовніше здається, що в Росії відчувають накал пристрастей. Щось йде не за планом, щось не зріває. Бунт, не бунт, революція, не революція, але дестабілізація так. Тут літають дрони і зривають прольоти. Постійні проблеми із інтернетом, і не тільки все йде аж точно не за планом СВО, і через три з половиною роки ніяких здобутків і перемог. Дональд Трамп і Західний світ обіцяє ще більше санкцій і покарання. Сдается, хмары и справде сгущаются над Москвою. И с этой трибуны я сегодня хочу ответственно заявить, что иностранные спецслужбы взяли в оборот миграционный вопрос, промывают мозги, накачивая русофовскими настроениями тех, кто приезжает в Россию на заработки. Все это раскачивается специально, чтобы дестабилизировать ситуацию в нашей многоциональной стране, инициировать конфликты с соседними странами. Сегодня на конкретных цифрах и примерах я покажу вам, как иностранные спецслужбы ведут против нас подрывную войну. Недавно из Москвы были высланы шесть сотрудников политодела посольства Великобритании. физиономии вы видите на экране. Внимательно вы не глядитесь. Именно они вели подрывную работу и координировали протесты, лоббировали миграционные вопросы, выгодные британской короне. Британские дипломаты координировали агента влияния здесь, в России, большая часть сейчас которых в бегах за границей в том числе. Через них была создана специальная сеть, которая под эгидой помощи мигрантам прикрывала этнические группировки, оказывала юридическую поддержку радикарам. И все это финансировал Форин офис. Агенты влияния собирают эту силу, чтобы однажды она выстрелила и спровоцировала внутренние конфликты. В 2022 году ми и ЦРУ разработали программу «Стратегия деколонизации России». Задача реанимировать застарелые и новые многоциональные конфликты и, как итог, устроить восстание мигрантов. Затем Комиссия США по безопасности и сотрудничеству в Европе провели брифинг в Конгрессе под названием «Деколонизация России. Моральный и стратегический императив, в которой миграции отводилась ключевая роль». Точками входа в Россию становятся пробританский НКО. В 2022 году Форин-Офис выделил более 225 миллионов рублей на проекты в сфере миграции. Наибольшее финансирование получило Бюро Международной организации по миграции в Москве, Фонд Безопасный дом, а также Привозский миграционный центр, отделение российского Красного Креста в Санкт-Петербурге и общественная организация Уральский дом. Под крылом ООН действовало профильное подразделение Международная организация по миграции на деньги Всемирного банка и опять же Форен офиса. С 2007 года структура ООН последовательно создавала условия для стимулирования массовой миграции в России. От лоббирования законов до формирования позитивного образа мигрантов в СМИ. Создавались группы взаимопомощи и координации с диаспорами. С помощью НКО формировался сектор услуг для мигрантов. Как итог, заработала глобальная программа для ввоза мигрантов в Россию. Ну и короче, про скасование рейсов. Я... Нагадаю вам, що далеко не завжди це стосується чи пов'язано із застосуванням українських безпілотників. То хакерські атаки на якісь авіакомпанії, то ще якісь події, але зрештою чорна полоса прокотилася російськими авіаперевізниками. Тепер пасажири авіакомпанії Red Wings поскаржилися на скасований рейс. Сочі, Єреван в аеропорту їм довелося провести більше 10 годин, хоча для середньостатистичного російського туриста в Росії тепер це норма. Багато пасажирів не змогли відвідати концерт Дженніфер Лопес. Господи боже мой ну як тепер жити, на які вони купили квитки, але не змогли полетіти. Слухайте, а навіщо вам Дженніфер Лопес? У вас бабки, у вас этот блондин, нацист, шаман. Зрештою, Діма білан здається, ще не здох. Слухайте їх. Нащо вам оце їхати і слухати закордонних артистів? Зламу пасажирів їх двічі відпускали із літака, але потім їх попросили просто піти, оскільки екіпаж закінчив зміну. Все просто кинули, рейс скасували і всім сказали Ареведерчі. Оце я розумію сервіс по-російськи. Сейчас мы ждем автобус, которого мы вызвали. От нас это не зависит. Вот как вот они, как придет автобус, да, я вас приглашу на выход. К сожалению, дальше лист продолжить мы не можем. Мы высаживаем вас всех, и вся информация будет в аэропорту. Такова причина? Причину я не могу вам точно тоже назвать, но причина аэропорт не дает добро на вылет экипаж Мы должен опять жаля, поменяться, потому, год, потому что, что не выходит время. Предыдущий экипаж точно так же ушел, потому что время вышло у нас, к сожалению, тоже оно вышло. А вы не Это не стоишь, вот все, что я могу вам сказать. А -а -а -а. Я, я готова вы вас, вы вас Вот, честно вы вам говорю, выполнить этот рейс, рейс но аэропорт нам тут тягач не дает, и еще вот почему-то открыта регистрация этот 30 до сих пор. То есть аэропорт говорит, что пассажиры не все на борту. Почему так, -то, нам тоже непонятно. Вот Мы уже не захотели. А почему вы нам не предоставляете авиации? Мы, мы не, не предоставляем. Смотрите, я рейс. вам говорю, это авиакомпания. Авиакомпания не хочет идти на уступки э, с как пассажирами. Мы не прямое представительство. Мы э, посредники. Мы не обслуживаем одну авиакомпанию. Эмония пожалуйста, эмония пожалуйста, мы эмония обслуживаем эмония больше шести авиакомпаний. Соответственно, сейчас авиакомпания сказала э, просто делать возврат. Все, не более ничего. А, ну, ничего. Не ни нас отели, нас отели нас ни, нас ничего не готовая авиакомпания. Не отравляю, готов, все, все, Почему, все, Почему? Не будет здесь? Почему? Почему? Я живу в каком почему? Нет людей, кто нас повезет. Отели, все, почему все не готовы? Готовы? сказали, что а уже не будет. ничего. Два двери миллиард тысяч отелей. Я вам сейчас объясняю. Вот мы позвонили в компанию. И компания не готова нести ответственность ни за а кого. Кто готов? Я Потому не кто знаю, вот мы с представителями с вами разговариваем, две девочки, которые вообще не должны с вами разговаривать. А кто? А а разговаривать. Россия, мы простите, представителя, представитель не, хотят, не пришел. Так, ну, они могут они не хотеть, но они должны прийти. Я, я знаю, что они должны прийти. Скажите Вы нам, должны... не... где их искать, мы зададем. Они прекрасно к вам сидят к... дома. К вам. Можно, Вы пожалуйста, их снимать, как бы Разрешение не давали. Ну, видимо, нет. Нет никаких. Есть вопрос? Я понимаю. Да, есть истина, вот билет, а сделала. что а. просто Экипаж не летит этим теплице, Нужно ждать новые экипажи. А -а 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 -а. Нет, это время кончилось. они не имеют права лететь дальше. Да вы что, издеваетесь? Я так грубо пожалую. Я так грубо мы Я так грубо Я так но вот его до сих пор еще нет. Так вот работает сейчас. Сейчас, минуточку. Это первый вариант, да, что мы дожидаемся и выходим. Дальше вся информация уже будет у вас в аэропорту. Либо второй вариант. Мы сейчас остаемся все на в самолете, дожидаемся, новый экипаж. Он едет уже. Я не могу вам сказать и не буду вас обманывать, сколько нам нужно будет его ждать. Ну, вони вже їдуть, вони вже виїхали сто 100%, вони вже за підходять. Ну потрібно буде довідатися зміна екіпажу, і одразу ви улітаєте. Все закривається і вилітається. Ну от. ох, як я же люблю ці опитування. Знаєте, коли намагаються розібратися, чи росіяни експерти в будь-якій із існуючих сфер. Ну і звісно, такий спойлер з'ясовується, що так. І Космічних технологіях і в зброї, і в економіці, і в геополітиці. Ну в усьому вони перші. Зараз росіян вирішили запитати щодо санкцій, які будуть запроваджуватися, і вже запроваджені, і росіяни спокійні. Вона каже, господі уравні нашої житті нічого не угражає, і це правда, бо я вам хочу нагадати, що далеко не по всій Росії газифіковані регіони, і далеко не усій Росії є унітази. Звісно, росіяни кажуть, що. Обаження країни будуть і нічого хорошого вони не принесуть? Трамп дуже розумний бізнес бізнесмен, так його називають росіяни, він не близький до Путіна, хто б що не говорив. Ну і будуть душити. Росіяни готуються до того, що їх будуть душити, і це правильно. Але тут, якби я проводила ці соцопитування, якби я із ними, не дай Боже, спілкувалася, то я б запитала тільки про одне. А вам це обіцяли в 2022 другому році, коли розпочинали СВО? Правда ж? Ну, потому что ограничивает возможности нашей страны а -а -а, в экономике. Любые санкции они в экономике ничего хорошего не приносят. Приходится искать обходные пути, чтобы обходить все эти санкции. Этого следовало ожидать. Трамп играет свою игру. Он не просто политик, а очень разумный бизнесмен. И его близость мифической к Владимиру Путину и к российской власти, она абсолютно ничем не обусловлена. Это типичный представитель республиканской партии, чей электорат это белое мужское население старше 35. То есть оплот настоящей Америки. в нашей стране на общество я не думаю, что это сильно повлияет. На общество в нашей стране сильно влияет настоящая власть, которая сейчас у руля. Вот. В принципе, тут динамика, она понятна. Она отрицательна, к сожалению. Я не думаю, что сейчас произойдет какой-то... То есть это был больше такой информационный вброс и политический такой ход, но экономический, я не думаю, что Трамп и американский эстеблишмент, который он представляет, свои интересы, тем более финансовые подвергнет угрозе, защищая какие-то интересы России. Вот так. Всю часть говорить об этом нельзя. Мы в Средневековье уже уходим. Сказал в тюрьму. Не, я шучу на самом деле, ну как бы утрирую, но все равно. Так что я думаю? Да ни хрена я не думаю. Вот честно сказать вам. Абсолютно. Абсолютно. Театр. Театр. І на цьому, друзі, в мене все. Та ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Кубанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Всі наші реквізити, ми, як і завжди, лишаємо в описі до нашого випуску. Таким чином, ви можете підтримати всю команду youtube канал Курбанова Лайф або ставайте спонсором нашого youtube каналу. Ця інформація на головній сторінці. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!